أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن. السلام عليكم ورحمة الله. Воистину, хвала принадлежит Всевышнему Аллаху. Его мы восхваляем, к Нему взываем о помощи и просим у Него прощения. Мы прибегаем к защите Аллаха от зла наших душ и ошибок в наших делах. Кого Аллах направит на прямой путь, того никто не собьет, а кого Аллах вводит в заблуждение, того уже никто не наставит на истинный путь. И я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, у которого нет сотоварища. И я также свидетельствую, что Мухаммад — его раб и посланник. А затем, поистине самая правдивая речь — это речь Господа, и самый правильный путь — это путь пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Наихудшими же из дел являются новшества. Каждое новшество есть нововведение. Каждое нововведение — это заблуждение, а каждое заблуждение ведет в огонь. О Аллах, благослови Мухаммада и семейство Мухаммада, так же, как Ты благословил Ибрахима и семейство Ибрахима. Поистине Ты достойный похвалы и славный. О Аллах, пошли благословение Мухаммаду и его семейству, так же, как Ты послал их Ибрахиму и семейству Ибрахима. Поистине Ты достойный похвалы и славный. Однажды некто спросил меня: перечисли мне все виды поклонения Всевышнему Аллаху. И я ответил ему, что виды поклонения Всевышнему Аллаху подобны дыханию человека. Они есть в каждой вещи, и в ее противоположности тоже есть поклонение. В радости есть поклонение, и в печали есть поклонение. В пробуждении есть поклонение, и во сне есть поклонение. В ярости есть поклонение, и в довольстве есть поклонение. И так до конца, пока вы не охватите все качества человека. И необходимо достичь доли в каждом поклонении. И люди отличаются друг от друга согласно усердию. Поэтому не могут быть равными, например, пророки
по отношению к другим людям. И не могут быть равными святые, приближенные к Аллаху по отношению к другим. Все это согласно усердию. Я приведу вам пример. Все вы, конечно, знаете Фудайль ибн Аяда. Имам Раббани, единственный в своем роде, аскетик, набожный и религиозный человек, величайший хадисовед, один из авторитетнейших ученых, заслуживающих доверия человек, которому не противоречил ни один из ученых о его достоинстве, о его аскетизме, о его знаниях и набожности. У него был сын, которого звали Али, и которого он очень сильно любил. Али был самым молодым из числа приближенных людей к Аллаху. Он также был из числа тех людей, за которых засвидетельствовали о его покорности Аллаху. Али говорил своему отцу, то есть Фудайль ибн Аяду: «О, отец, помолись Аллаху, который даровал меня тебе в этом мире, чтобы Он даровал меня тебе и в мире вечном». Из проявления его богобоязненности было то, что он терял сознание, когда слышал аяты о муках. Жена Фудайля говорила своему мужу: «Если ты увидишь Али, стоящим в ряду за тобой в намазе, то не читай аяты о муках». И однажды Фудайль, оглядываясь перед началом молитвы, не увидел Али и прочел аяты, в которых упоминается о муках. Али пришел с опозданием в мечеть, после того, как его отец уже начал молиться. И когда он услышал эти аяты, то он потерял сознание. И этот благочестивый ребенок умер еще при жизни своего отца. И Фудайль, провожая своего сына в последний путь, смеялся. И некоторые поздние ученые были удивлены этому и сказали: «Как же это так? Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, оплакивал своего сына Ибрагима, а Фудайль смеялся на похоронах собственного сына. Так кто же из них достойнее довольства? Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, или Фудайль?» И этот вопрос был задан шейху ислам ибн Таймии, да помилует его Аллах. Потому что мы здесь сталкиваемся с явным недоразумением. Фудайль смеялся, значит, он доволен, а пророк плакал, как будто бы он был недоволен. И шейху ислам, да помилует его Аллах, сказал, как это обычно присуще ему, с глубочайшей мудростью. Он сказал: «Путь нашего пророка, да благословит его Аллах и приветствует, совершеннейший, потому что наш пророк, да благословит его Аллах и приветствует, исполнил богослужение должным образом, потому что есть поклонение сострадания и милости, а также есть поклонение довольства. И он исполнил поклонение сострадания и милости, когда оплакивал своего сына. И исполнил поклонение довольства, когда сказал: «Мы не говорим то, что вызывает гнев нашего Господа, однако сжалось сердце». И здесь Фудайль ибн Аяд в этих двух поклонениях выбрал поклонение довольства. Оно взяло вверх над поклонением сострадания и милости. Путь нашего пророка, да благословит его Аллах и приветствует, совершеннейший. И плач не считается отсутствием довольства.
Поистине, плач — это милость. И поэтому пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Воистину, Аллах не наказывает за слезинку, что падает из глаз». Итак, поклонение занимает всю твою жизнь. Как я уже сказал, поклонение подобно дыханию человека. И если дело обстоит именно так, то никому не позволено поднять ногу или положить ее, кроме как по воле Всевышнего Аллаха. Вот это и есть значение слова «раб». Раб значит, что у него есть господин, повелитель. И мы, как люди, непосредственно связаны с вопросом богослужения и всеми действиями, связанными с ним. Например, ты владеешь одним рабом, или более. Затем ты проявил жестокость по отношению к нему, и он убежал от тебя. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит об этом рабе так: раб, который убежал от своего жестокого господина, не принимается его намаз, пост или любое другое богослужение, пока он не вернется к своему господину. У Хатиба ибн Аби Балта, да будет доволен им Аллах, был раб, и он поступал жестко по отношению к нему. И однажды этот раб пришел к пророку, да благословит его Аллах и приветствует, жалуясь на своего господина. Он сказал: «О посланник Аллаха, клянусь Аллахом, Хатиб пойдет в огонь», указывая на его жесткость к себе. Пророк же, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Ты врешь. Воистину он присутствовал в битве при Бадре». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит: «Если какой бы то ни был раб женится без разрешения своего господина, то он развратник, то есть прелюбодей». И это то, что касается отношений между людьми, то есть раба с рабом. А каково же положение в отношениях с Господом миров, благословенным и Всевышним? И ни в коем случае человеку нельзя отделиться, существовать отдельно от поклонения, так как быть рабом по собственной воле имеет более высокую степень, чем быть рабом по принуждению и унижению, в силу общей практики. Каждый, кто на небесах и на земле, явится к милостивому только в качестве раба. Итак, видов поклонения очень много, и они подобны дыханию человека. И человек переходит от одного вида поклонения к другому, и так он стремится, идет к своему Господу. Эти виды поклонения называются положениями, то есть степенями, стремящихся к Аллаху. И человек останавливается в том или ином положении. То есть, например, его постигает беда, и он останавливается в положении печали. Тут он должен посмотреть, что ему необходимо сделать в этом положении. И тогда, когда беда, которая постигла его, сменяется на радость, ему тоже следует посмотреть на то, что необходимо ему сделать в этом положении. И таким образом человек продолжает перемещаться. Он переходит по степеням, положение стремящихся, идущих к Аллаху, подобно автозаправочным станциям на долгом пути. Допустим, если представить дорогу длиной в 600 километров, и нет на этой дороге ни единой заправки, возможно ли проехать такой путь? Нет, ты не сможешь сделать этого. Потому что, во-первых, тебе нужно пить, есть, заправить свою машину. И поэтому ты сможешь преодолеть такой длинный путь, только если на нем есть автозаправочные станции. Ты заезжаешь на заправку, покупаешь для себя еду, заправляешь машину и едешь дальше. И если вдруг твоя провизия заканчивается,
то впереди будет другая заправка, и ты снова берешь провизию и едешь дальше. Заправляешь свою машину и едешь дальше, пока не достигнешь своей цели. И положение стремящихся к Аллаху, как я уже сказал, подобно автозаправочным станциям. Положение, о котором я хотел бы поговорить сегодня, это положение, от которого раб не отделяется ни в коем случае. Ни в начале пути, ни в середине, ни в конце. Оно неразрывно связано с ним, так же, как с ним связано его дыхание. И рабу никак не обойтись без него. И это не что иное, как покаяние. Так почему же раб не отделяется от него? Потому что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Все сыновья Адама ошибаются, то есть все мы грешим». И люди стоят перед покаянием и грехом в трех положениях, которые упомянуты в книге Аллаха Свят Он и Велик. Всевышний Аллах говорит: «Воистину прощение Аллаха тем, которые совершают дурной поступок по неведению и вскоре раскаиваются». Таких прощает Аллах. Воистину Аллах знающий и мудрый. Но нет прощения тем, кто совершает прегрешения всю жизнь. И лишь когда к нему приходит смерть, он говорит: «Воистину я раскаиваюсь теперь». Аллах не прощает тех, кто умирает, будучи неверными. Им-то мы уготовили мучительное наказание. И второй аят, где говорится: «Но нет прощения тем, кто совершает прегрешения всю жизнь, и лишь когда к нему приходит смерть, говорит: воистину я раскаиваюсь теперь». Это одна категория. Вторая же категория: Аллах не прощает тех, кто умирает, будучи неверными. И это две категории людей, покаяние которых не принимается. Покаяние видящего воочию и покаяние неверующего. Тот, кто увидел воочию, это тот, кто увидел ангела смерти. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Покаяние раба принимается до тех пор, пока он не издаст предсмертный хрип». И предсмертный хрип — это когда душа человека достигает горла. Все. Это лишь мгновение ока, когда забирает его душу. И тот, кто говорит: «Воистину я раскаиваюсь теперь», то его покаяние не принимается. Как, например, покаяние фараона. Что сказал фараон, когда его настигла волна? Посмотри же, брат, посмотри же на высокомерие этого человека, на этого фараона. Когда он тонул, он говорил: «Я уверовал в то, что нет Бога, кроме того, в которого уверовали сыновья Израиля». Посмотри, он не хочет сказать «в Аллаха». Он говорит: «Кроме того, в кого уверовали сыновья Израиля». Так в кого же они уверовали? А? Почему ты не произносишь? Скажи: «Нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха». Скажи: «Я уверовал, что нет Бога, кроме Аллаха». Какое высокомерие, даже перед смертью. Скажи: «Я отношусь к числу предавшихся Ему». Но нет. И тогда Аллах Всемогущий Великий сказал ему: «Теперь ты уверовал». Но раньше ты не повиновался и был нечестивцем. Сегодня же мы вынесем твое тело на берег, чтобы ты был знамением для последующих поколений. Воистину, многие люди пренебрегают нашими знамениями. Покаяние видящего воочию не принимается. А также покаяние неверующего, который умирает, будучи неверным. Поскольку Аллах Могущественный и Великий говорит в первом аяте, поясняя нам различия между этими двумя категориями. Первая же категория
Воистину, прощение Аллаха тем, которые совершают дурной поступок по неведению и вскоре раскаиваются. Когда же это вскоре? Как это понять? А это именно каждый, кто кается до наступления смерти, то он считается раскаявшимся вскоре. Ни мне, ни тебе, ни нам не дано знать, когда мы умрем. Если раб проживает свою жизнь с надеждой, кается, то он раскаялся вскоре. Если раб заболел какой-нибудь болезнью и боится, что он может умереть, и раскаивается, то считается, что он раскаялся вскоре. То есть до наступления смерти и покаяние покаявшегося вскоре принимается. Важно раскаяться до тех пор, пока ты не издашь предсмертный хрип, то есть до предсмертного хрипа. В этом смысл слов Всевышнего — раскаивание вскоре. Итак, те, кто совершает дурной поступок по неведению. Некоторые люди подумают здесь, что джахаля означает невежество, то есть то, что приравнивается к отсутствию знаний. Мы скажем нет. Господь не наказывает человека за незнание чего-либо. Если человек что-то сделал и не знал, что это запрещено, а когда он понял, что это харам, то перестал это делать. Невежество означает отсутствие знаний, но это не то, что имеется в виду под словом джахаля, неведение. Слово биджахаля означает по глупости. Каждый, кто ослушается Аллаха Могущественного и Великого, воистину он ослушается по глупости. Потому что если бы он знал могущество своего Господа, он бы не ослушался его. Поэтому пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит: «Не прелюбодействует прелюбодей, будучи верующим, и не ворует вор, будучи верующим, и не употребляет человек спиртное, будучи верующим». Потому что если бы он был верующим на тот момент, когда совершал то или иное действие, то его вера удержала бы его от этого дела. Однако вера усиливается и ослабевает, повышается с повиновением и уменьшается со слушанием. Иногда она усиливается, что достигает огромных размеров, и может уменьшиться так, что от нее практически ничего не останется. В процессе ослабевания веры раб забывает о плодах ее, о ее сути, и совершает дурной поступок. Потому пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Не прелюбодействует прелюбодей, будучи верующим». То есть во время совершения прелюбодеяния он не бывает верующим. А что, он становится неверным? Я скажу нет. Он и не верующий, но и не кафир. Он мусульманин. То есть он посередине, потому что наша религия состоит из 3 основ. Ихсан. Вот представь перед собой 3 основы религии в виде 3 переплетающихся кругов. Это ихсан, затем иман и ислам. Итак, 3 круга, которые входят друг в друга. Самый маленький круг, затем больше него, и затем еще больше. И если он выходит из ихсана, то он оказывается в круге имана. Если он выходит из имана, то он оказывается в исламе. Но если же он выйдет из ислама, то он оказывается в открытом пространстве, которое называется неверие, после которого нет греха. И значит, не прелюбодействует прелюбодей, будучи верующим. Таким образом, он выходит из круга иман и оказывается в круге ислам. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит: «Если раб совершил прелюбодеяние, то он лишается имана, и его вера бывает как укрытие.
как зонтик, который укрывает от солнца или от дождя. Его вера подобна зонту. А если же он раскаивается, то его вера возвращается к нему. А если же нет, то не возвращается. Итак, тот, кто раскаивается вскоре, до наступления смерти, его покаяние принимается. И каждый, кто ослушается Аллаха, он ослушается лишь по глупости, потому что просто невозможно представить себе знающего человека, который использует свои знания ради Аллаха, а затем ослушивается его. Это невозможно. Посмотрите же на Юсуфа, мир ему. Когда его соблазняла женщина, и у Юсуфа, мир ему, были все причины, чтобы совершить прелюбодеяние. Во-первых, он был холостым, то есть он не был женатым. И он был в самом пике своей юности. Неженатый юноша, как никто другой, подвержен совершению такого акта, как прелюбодеяние. Во-вторых, он был рабом. А раб вынужден делать даже то, к чему он чувствует отвращение, и то, что он не сделал бы, будучи свободным. В-третьих, он был чужим. А человек может делать на чужой земле то, что он никогда бы не позволил себе сделать среди своих братьев и сестер. Даже есть такая поговорка, которая гласит: «В городе, где тебя никто не знает, делай все, что пожелаешь». Никто ведь тебя не знает, делай все, что хочешь. И это уже 3 основания. 4-е основание — это то, что именно женщина просит его. Даже самый последний грешник боится приблизиться к женщине, так как она может оказаться чистой и целомудренной, начнет кричать и выявит его. И он не сможет соблазнить женщину, только если она сама не попросит его об этом. Нет на земле женщины, которая могла бы совершить прелюбодеяние. И если только она сама не захочет этого, то есть не даст для этого повод мужчине. И мы сейчас не берем в расчет изнасилование. Поэтому, если мы посмотрим на слова Всевышнего Аллаха, то касается прелюбодеяния, Всевышний говорит: «Прелюбодейка и прелюбодей». То есть прелюбодей идет после прелюбодейки, потому что она тому причина. А что же касается воровства, Всевышний Аллах говорит: «Ворующий и ворующая», потому что ворами бывают мужчины. 99% это мужчины. Ворующий мужчина стоит перед ворующей женщиной. Но мужчина никогда не сможет подойти к чистой женщине. Никогда. Здесь именно женщина, та, которая просит его об этом. И он чувствует себя как бы в безопасности, потому что именно женщина берет все на себя. Он совершит это, и никто об этом не узнает. Итак, сколько уже оснований я сказал? 4. И все эти основания говорят: «Ах, если бы». 5-е основание — это то, что она является его госпожой, и она угрожает ему в случае отказа. То есть он оказывается в безвыходной ситуации, в принуждении. И даже если он удержался в 1-м, 2-м, 3-м и в 4-м испытании, он может сказать себе: «Что же мне делать? Я приложил все свои силы, что мне делать? Она может посадить меня в тюрьму или убьет». Он может сказать: «Я в принудительном состоянии, и не будет на мне греха». 5 оснований, и все они толкают его к совершению греха. И несмотря на это, что же сказал Юсуф, мир ему? Он сказал: «Да убережет меня Аллах.
Ведь Он мой Господин, обеспечивший мне прекрасную жизнь. Воистину, беззаконники не преуспеют. Никто бы не спасся от соблазна женщины, кроме как ради Аллаха. Нет среди нас никого, кто бы не поддался соблазну женщин. Все мы поддаемся. Кроме того, кого Аллах защищает. И Юсуф, мир ему, безгрешный, хранимый, потому что Аллах могущественный и великий сказал о нем: воистину, он был из числа наших верных, убереженных рабов, не из числа искренних. Нет, здесь есть разница между ними. Не из искренних, потому что между ними большая разница. Такая же большая, как между ступней ноги и пробором волос на голове. Это ведь абсолютно очевидно. Нога и пробор. Убереженные, мухлясун, лям огласовано фатхой. Это те, кого Аллах защитил, уберег для самого же себя. И избрал их, защитил их и уберег. Почему же шайтан не может с ними ничего сделать? Потому что сам шайтан говорит: кроме твоих рабов, мухлясун, защищенных, к ним я не смогу подойти. Почему? Потому что они находятся под защитой царя. А мухлисун, лям огласовано кясрой, это те, кто проявляет искренность по отношению к Аллаху. Они являются преданными Аллаху. Иман может ослабевать, вследствие чего происходит ослушание. Но Юсуф, мир ему, сдержался и осуществил поклонение верности. Он сказал: «Да убережет меня Аллах, ведь Он мой Господин». Здесь слово «господин» учеными понимается двояко. Первый смысл, что это Господин миров. Второе, как могущественный. Могущественный мой Господь. Как же я могу предать Его? Он спас меня из сырой ямы и поместил во дворец царя. И я как минимум должен быть благодарным тому человеку, который предоставил мне это прекрасное убежище и почтил меня. Чтобы я его предал, закон верности запрещает это. Итак, Юсуф, мир ему, как вы видите, осуществил один из видов поклонения Аллаху, свят Он и велик. Мы знаем, что не прелюбодействует прелюбодей, будучи верующим, то есть его вера уходит от него. И Юсуф, мир ему, он овладел степенью ихсан, и в этом осуществил, достиг степени ихсана. И людей, которые находятся в этой степени, очень мало. Их не так много. Затем же идет иман, вера. И тот, кто выходит из него, оказывается в исламе. А тот же, кто выходит из ислама, пребывает в неверии. То есть у него полностью отсутствует вера в Аллаха. Если все мы грешим, совершаем грехи, то нам необходимо раскаяться. Покаяние означает возвращение. Покаяние означает оставление. Все это имеет один смысл — возвращение. Удаление и возвращение. Насколько же великая степень у покаяния, дорогие братья? И как я уже сказал, никто не может обойтись против него. Если бы достоинством покаяния было только то, что Аллах будет доволен тобой, то этого было бы достаточно. Сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует, в хадисе, который передается от большого количества сподвижников, один из которых Анас, да будет доволен им Аллах, и другие хадисы, которые находятся в обоих сборниках, то пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поистине, Аллах более радуется покаянию своего раба, чем кто-либо из вас на бесконечной земле». И я приведу пример.
И ученые приводят только ясные и разъясненные притчи. Не бывает примера, смысл которого был бы секретом для кого-нибудь, если, конечно, этот человек не слабоумный. Пример всегда должен быть ясным, как на земле бесконечно. Бесконечная земля — это пустыня, в которой нет конца. И ты не знаешь, где в ней север, юг, восток или запад. Ничего не знаешь. Этот человек едет на верховой верблюдице. С ним его провизия. И он увидел дерево. Захотел немного отдохнуть, поспать в тени этого дерева. Он уснул. И когда он проснулся, то не нашел свою верблюдицу, а на ней его еда и питье. Он начал искать ее, и искал ее до тех пор, пока не потерял всякую надежду. Все. Он умрет. Он не знает направления. Он не знает, в какую сторону идти. Он просто заблудится и умрет. И вот когда он уже потерял всякую надежду, он сказал: «Я вернусь к тому самому месту и умру. Но лучше я умру в тени, чем под солнцем». И вот когда он уже вернулся к тому дереву, чтобы умереть, будучи полностью убежденным в своей гибели, он увидел свою верблюдицу с пищей и питьем на ней, которая стоит под этим деревом. И он захотел поблагодарить своего Господа, благословен он и велик. И радость переполняла его настолько, что он сказал: «О Аллах, Ты мой раб, а я Твой Господь». И пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: он ошибся от сильной радости. Потому что правильным было бы сказать: «О Аллах, Ты мой Господь, а я Твой раб». А он ошибся и сказал наоборот. Когда ты совершаешь какой-нибудь грех, я и ты, мы знаем, то Аллах, хоть Он и не нуждается в нас, то если мы вернемся, раскаемся, то есть мы вернемся к Нему и раскаемся, то Он радуется. Так кто же запрещает тебе раскаяться? Если бы у покаяния не было больше достоинства, кроме радости Аллаха, то этого было бы достаточно. Я даже уже не говорю об огне, о муках в аду. Нам было бы достаточно того, что Аллах радуется. Когда ученые объясняют нам что-то, то некоторые люди могут понять это неправильно. Ученые говорят, что из недостатков покаяния является обращение к греху. И это очень тонкий момент, который нуждается в толковании. Что же означает из недостатков покаяния является обращение к греху? То есть каждый раз, когда ты собираешься раскаяться, ты вспоминаешь прежний грех. То есть, например, мужчина, он полон грехов. То есть он совершает прелюбодеяние, употребляет спиртное, убивает, ворует, употребляет наркотики и так далее. И если он захочет раскаяться, то шайтан говорит ему: раскаиваешься? За что? Для чего? И зачем? Ведь все твои годы позади. Ты совершил столько грехов. Твое покаяние не примется. Каким же образом ты собираешься раскаяться? Разве ты не помнишь, что в такой-то день ты сделал то-то, в другой день сделал то, и это ведет человека к тому, что он теряет надежду и думает, что его покаяние уже никогда не примется, и продолжает совершать грехи. Вот это и есть смысл этих слов, что из недостатков покаяния является обращение к греху. Однако эти слова, как я уже сказал, имеют толкование. В каком же смысле? В том смысле, что не каждый подобен тому человеку. Нет, есть люди, которые совершают великие дела. То есть есть люди, которые усердствуют. То есть если он вспоминает свой грех, который он совершил ранее, то он усердствует, чтобы избавиться от него. Затем оглядывается, видит его и усердствует еще больше, чтобы избавиться от греха. И он продолжает смотреть на свой грех, пока не окажется в раю. И эти люди усердствующие, поистине люди очень быстро отчаиваются, как только вспоминают грех. Говорят: как же нам раскаяться? Что делать?
и не раскаиваются. Ученые говорят здесь о второй категории людей, которые, когда вспоминают свой грех, усердствуют в делах, чтобы избавиться от него. Они говорят, возможно, ослушание, грех, порождает покорность и смиренность, и, возможно, повиновение порождает величие и гордость. То есть, возможно, ослушание порождает покорность и смиренность. То есть приниженность, стыд за свой грех. Раб, который совершает грех, бывает жалким. Он не знает, как ему быть. Он смиренен. Вот эта смиренность и ведет его в рай. И, возможно, повиновение порождает величие, гордость. Повиновение может ввести в огонь. И, возможно, грех возьмет какой-то частью раба в рай. Послушный раб может быть обольщенным, самодовольным, говоря: «Хвала Аллаху, я раздаю милостыню. Каждый год я совершаю малый и большой хадж, женю молодых, делаю дороги, строю больницы. И я даже не знаю, что мне еще сделать. Хвала Аллаху. Этого достаточно. У меня все хорошо». И так он продолжает обольщаться из-за того, что он не ослушается Аллаха до тех пор, пока не войдет в огонь, за то повиновение, которым он обольщался, не считая своих грехов. Итак, каждый, кто призывает к Аллаху, свят он и велик, когда он обращается к людям в местах сбора, он должен ясно излагать свои мысли. Не пренебрегай добрым делом, так как мы грешны, все мы грешны. И не пренебрегай из доброго ничем, ведь тебе неизвестно, что это доброе дело послужит причиной твоего спасения, пусть даже оно маленькое. Есть правдивая история о Абу Мусе аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, которую передает Аби Шейба и другие с достоверным иснадом, то когда Абу Муса аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, лежал при смерти, его сыновья сидели вокруг него. И он сказал им: «О сыновья, поминайте хозяина лепешки». И они спросили его: «О отец, кто же такой хозяин лепешки?» И он рассказал им эту историю. То однажды был один мужчина, монах, который поклонялся Аллаху 70 лет. И на какое-то время он спускался в город, возможно, за провизией. И вы знаете монахов. Они сторонятся людей. Они строят себе маленькие домики, комнаты, в которых они заключают себя для поклонения Аллаху. И вам, конечно же, известна история Джурайджа. Тот самый Джурайдж, который построил себе двухэтажный дом. И первый этаж был полностью закрыт, в нем не было ни дверей, ни окон. Сам же он жил на втором этаже. И каждый раз, когда он хотел спуститься, то он завязывал веревку наверху и спускался по ней. И наоборот. Когда он хотел подняться в свою комнату, он привязывал веревку и поднимался по ней, а затем собирал свою веревку, чтобы уже никто не поднялся к нему. Так вот, значит, монахи, они сторонились кого? Они сторонились людей. И этот монах иногда выходил в город для того, чтобы запастись провизией. И вот в один из таких дней он встретил очень красивую женщину, с которой он провел 7 ночей. То есть 7 ночей прелюбодеяния. Несмотря на то, что он поклонялся Аллаху 70 лет, он провел 7 дней в грехе. Затем, когда он пришел в себя, он очнулся от чего? От забытия, в которое он впал. И он говорит: что же я наделал? Не зная, как искупить свой грех, он волочил свое лицо по земле. Он не делал шаг, не иначе, как после него он делал земной поклон. Он хотел искупить свой грех, который он совершил. Он делал шаг, за ним земной поклон. Делал другой, за ним снова земной поклон. И он продолжал так идти, пока не нашел группу бедных людей. 12 бедняков.
И что же он сделал? Он присоединился к ним. Среди них был монах, который приносил каждый день по 12 лепешек. Столько же, сколько и бедняков. Однако в тот день их стало уже 13. И монах, как обычно, приходит и кидает каждому по лепешке. И новый гость тоже взял себе одну. И поэтому один из них остался без лепешки. Оставшийся без еды просил того, кто принес лепешки: «А где же моя?» На что тот ответил ему: «Я ничего не скрыл от тебя. Каждый день я приношу 12 лепешек, и сегодня я их уже раздал. Больше у меня нет ничего». Так кто же взял его лепешку? Это тот самый монах, новый гость. И когда он услышал бедняка, который говорит: «Где моя лепешка?», и ему говорят, что уже ничего не осталось, он отдал ему свою. Когда же этот монах умер, то взвесили 70 лет поклонения и 7 ночей греха. И 7 ночей перевесили 70 лет поклонения. Представьте, 7 ночей перевесили 70 лет поклонения. И положили в противовес этим 7 ночам одну лепешку. И эта лепешка перевесила эти 7 ночей. И спасся не благодаря поклонению 70 лет, а благодаря лепешке. Сколько же она стоит? Мизер, копейки. Однако она была причиной его спасения. И не пренебрегай из добра ничем. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: когда распутная женщина из Бану Исраиль спустилась к колодцу, чтобы попить воды, как вдруг она увидела собаку, которая высунула язык от жажды. И она сняла свою обувь и напоила ее водой. И Аллах поблагодарил ее и простил ей. Распутная женщина, кто она? Та, которая торгует собой, занимается прелюбодеянием. Может быть, на протяжении 20 или 30 лет она напоила собаку, и все ее грехи были смыты. Общаясь между собой, мы можем сказать, что если бы она даже напоила всех собак мира, то не снялся бы даже один ее грех. А эта женщина напоила только одну собаку. И это было причиной того, что она вошла в рай. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорит: в то время как человек, идущий по улице, находит ветку из колючек и бросает ее в сторону, то Аллах благодарит его и прощает ему. Что это такое? Это заноза. То, что может зайти человеку в ногу. Ты, допустим, идешь по дороге и видишь разбитое стекло. И, как обычное дело, ты собираешь его и кидаешь в сторону. И у тебя не было никакого намерения, какого-то особенного. Просто, чтобы это никому не зашло в ногу. Или не повредило никому. Так вот, представь себе, что благодаря этому деянию, возможно, тебе будет прощен большой грех. Воистину, Адам, мир ему, был выведен из рая только из-за одного греха. А Иблис будет вечно пребывать в аду также из-за одного греха. И где гарантия, что ты не можешь оказаться в аду из-за одного греха? Так не пренебрегай же грехом, который ты совершаешь. И не пренебрегай добром, которое ты делаешь. Ты нуждаешься во всем. И ты не знаешь, как выглядят весы. Вам известна история о 3 мужчинах, которым преградил выход из пещеры большой камень, который завалил выход.
هم И эти трое сделали فعلوا то, أشياء لا что يكاد едва кто-либо أحد сможет сделать. يفعلها. الرجل الأول Первый из них сказал: قال: «О Аллах, اللهم إن поистине كنت ты تعلم знаешь, أنه что у меня كان было لي два старых أبوان родителя, شيخان كبيران وكنت и я لا не давал أغبط пить молока своей قبلهما семье أهلا ولا и مالا рабам الغبوط вечером, شراب пока не اللبن угощу своих بالليل родителей». والصبوح То есть здесь именно شراب приходит слово, اللبن الصبح. обозначающее то, что пьют молоко вечером, так как у него есть противоположное по смыслу слова, то есть когда пьют молоко утром. يفضل ماشي И этот ماشي пастух ماشي овец حتى يجد مرعى ищет пастбище, идет, пока не найдет их. قريبا ابتعد И однажды он ومشى отдалился и مسافة ушел طويلة очень далеко. جدا. وبالتالي Когда же он возвращался, то проделал такое же длинное расстояние. فلما И придя رجع домой, он وجد увидел, что его родители أبويه уже легли قد спать. ناما. И он قال: сказал: فوقفت «Я стоял, والإناء держа в руке على сосуд. يدي Я не وكرهت хотел أن их будить, أوقظهما يعني то есть فيفسد испортить им сон, نومهما тогда как мои وأبنائي дети плакали يتضاغون تحت قدمي от يتضاغون сильного голода у يبكون моих ног». من شدة То есть الجوع. каждый из них держался за ногу كل отца, واحد ماسك في тянул رجلين рубашку, أبوه اللي ماسك في плакал, القميص بتاعه просил попить, الملابس واللي и ماسك он في رجليه говорит: وبيبكوا عايزين يشربوا. قال: «Я не وكرهت пожелал, أن чтобы кто-либо يشرب выпил до أحد них». قبلهما И فظللت простоял так هكذا до واقفا самого حتى рассвета. برق الفجر. «О اللهم إن Аллах, كنت если ты تعلم знаешь, أنني что я فعلت сделал هذا это только из ابتغاء стремления к مرضاتك твоему довольству, то ففرج освободи нас из عنا этого ما نحن положения, в فيه. котором мы оказались». И камень فانفرجت الصخرة слегка قليلا сдвинулся, но все غير же أنهم لا этого было يستطيعون недостаточно, الخروج. чтобы выбраться из пещеры. أولا И размышляя над этим первым случаем, لو я хочу سقى сказать, الولد если сын أبناءه сначала напоит своих قبل детей, أبويه прежде чем حرام своих عليه؟ родителей, разве ему будет за это أبدا. грех? Нет. بالعكس Наоборот, ده я даже поражен смелостью ما этого زلت человека, مستغربا потому что редкий من отец переносит جسارة плач قلب هذا ребенка, الولد. لأن الأب поскольку любовь مننا отца к لا своему يكاد ребенку, يحتمل بكاء ولده. لأن محبة это врожденная الوالد любовь от للولد природы, محبة فطرية. ومحبة а любовь الولد ребенка к отцу — للوالد это любовь محبة приобретенная. مكتسبة. والفرق И разница между بينهما ними, как كما разница между небом и فرق землей. السماء والأرض. الأب Отец любит своего بيحب сына ابنه врожденной محبة любовью, فطرية، то есть يعني любит его مخلوق больше, على محبة чем ابنه. сын любит تلاقي своего الولد отца. فاسد وماشي Например, غلط если сын وجايب непослушный, الفضايح لأبيه ведет себя كل безобразно, يوم اسم الشرطة создает يبعت проблемы, الولد سرق، позорит отца. Каждый الولد день его عمل، тревожат الولد из شرب بانجو، полиции, الولد مش что عارف، ваш сын الولد كذا. совершил то-то и то-то, وأبوه сын ممكن курил يكون إنسان марихуану и так محترم далее. وله А его مركز отец, быть может, اجتماعي даже очень والكلام уважаемый ده. человек, с ومع большим ذلك статусом, но يأتيني вместе с مثلا يقول тем لي الله يا عم он الشيخ приходит к الولد كل кому-то, يوم к مبهدلني примеру, и говорит: «О, واسم шейх, الشرطة يبعتوا мой لي مش сын عارف мучает بتاع меня, أعمل إيه заставляет فيه؟ меня أقول нервничать, له اطرده. каждый يقول день ما меня أقدرش. вызывают в полицию, что же أطرده мне أوديه делать?» فين؟ قلبي ما И ему говорят: يجيبنيش. «Выгони его». لا На что он أستطيع أن отвечает: أطرد «Я не الولد. могу. ها وهو Мое مبهدله. сердце мне не позволит. لا Я أستطيع не أن смогу أطرد выгнать الولد. своего сына». يمرض Когда же الولد ребенок болеет, то فينفق отец тратит на него والده все, что у него есть. كل أمواله عليه. أي إن شاء Например, الله يكون миллионер или даже миллиардер تبص объезжает عمال весь يطوف في мир, الأرض، قارات все الأرض континенты كلها. мира. يقول له Все ему دكتور говорят, فلان что какой-то في доктор в استراليا، دكتور فلان Австралии, في أمريكا، دكتور какой-то فلان في доктор в أوروبا، Америке, دكتور в روسيا، Европе, مش в عارف في إيه России. في إيه، ياخد Неизвестно, ويسافر где-то وفنادق там, тут. وإيجار وبتاع والكلام ده. То есть он وبعدين бывает الدكاترة везде, كلهم في всюду. الأرض كلها يقولوا Он له ездит по разным فلان странам, ابنك останавливается в لا أمل отелях и في так далее. شفائه. И после чего все врачи мира говорят ему, روح بيه что нет надежды. وانتظر Ваш сын не الموت. может выжить. الأب Вы думаете, يسلم отец смирится с этим? أبدا. Нет, конечно. يقول لك Он тебе لا، скажет, что врачи, دول они كلهم всего лишь بشر لا люди. يعرفون Они не يعرفون знают, الحياة когда من наступит الموت. смерть. الأعمار Жизнь в بيد руках الله. Аллаха. И он расходует свои وينفق деньги. ماله Может быть, даже берет в долг, كمان нанимает у людей ويستدين денег. يستلف Все они الأموال говорят من ему, الناس والدكاترة нет كلهم надежды. قايلين له إيه الولد لا Ваш أمل сын не فيه выживет, он умрет. سيموت. И вот, كل هذا когда он هو израсходовал все أنفق свои ماله деньги и даже занял у واقترض من людей, الناس وبعدين его يموت сын все равно الولد. умирает. Как вы أبوه думаете, о чем يندم будет жалеть его أنه отец? لم يستمع О إلى том, что он не نصيحة послушался الأطباء врачей? Нет, он أبدا. никогда не будет жалеть об этом.
или о том, что он израсходовал все свои деньги. На похоронах он плачет и не может остановить беспрерывно льющиеся слезы. Но он никогда не скажет: надо было послушаться врачей, сэкономить свои деньги. Вместо того, чтобы истратить их и даже залезть в долги, отец никогда не будет жалеть об этом. На похоронах он оплакивает своего сына. А теперь посмотрим на эту ситуацию с другой стороны. Представьте себе, что есть какой-то богатый отец, миллионер, а сын забавляется с деньгами отца. И вдруг отец заболел. Его сын странствует по всему миру, не за свои деньги, а за деньги своего отца. И его знакомый спрашивает его: «Как поживает твой отец?» Он отвечает: «О, брат, он сейчас болеет. Помолись за него нашему Господу». В смысле, облегчил его страдания, чтобы он умер. О, брат, скажи, помолись Аллаху, чтобы он исцелил его. Поэтому ты не найдешь отца, который бы убил своего сына, только если он не сошел с ума. Но сын же может убить своего отца для того, чтобы унаследовать его имущество. Сын бывает равнодушен к отцу, а отец сыну никогда не бывает равнодушным. Потому что любовь к сыну, она врожденная. По этому поводу пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Отца за сына не судят. Если отец убивает своего сына, отца за это не судят, не убьют». Почему? Потому что отец не может убить своего сына, кроме как если он не сошел с ума. Но сын же может убить своего отца. Просто так. И однажды ко мне обратились с такой проблемой. То один из богачей, капитал которого составлял, точно не помню, 70 миллионов долларов, где-то в этом роде. У него был единственный сын. И этот мужчина занимался нефтяным бизнесом. То есть выкачивал нефть из недр земли. Между тем, Аллах даровал этому человеку плохую жену. Он был человеком, которого воспитывала жена. А эта женщина, глаз которой никак не мог насытиться. Она имеет все, что у нее есть. Все, что ты можешь себе только представить, это было у нее. Она идет и покупает какую-нибудь вазу и говорит ему: она со времен Хуфа. Сколько же стоит эта ваза? К примеру, тебе говорят 10 тысяч долларов. И она покупает эту вазу, потому что она принадлежала какому-то правителю. Ставит ее где-нибудь в углу. Держит просто так, как антиквариат. И весь дом переполнен этим антиквариатом. Ковер стоит, к примеру, 100 тысяч долларов. И несмотря на все это, она еще недовольна. Она не может насытиться. И когда она сердится на своего мужа, она идет и жалуется к своему сыну. Плачет перед ним. «Твой отец такой-то, такой-то, он сделал то-то и то-то. Клянусь Аллахом, если бы не ты, я бы не прожила с ним даже одного дня. Я бы сразу развелась с ним. Но так как у нас ты, мне приходится терпеть эту горечь». И в один из дней, видя, что мать плачет и жалуется на отца, сын начинает уже ненавидеть его. То есть он начал испытывать ненависть к отцу. Этот единственный сын, тот, кто унаследует имущество своего отца, и он в порыве гнева говорит: «Я подаю на своего отца в суд о лишении гражданских прав, потому что он сумасшедший, и он не умеет распоряжаться деньгами». О, сынок, когда отца не станет, кто унаследует все его имущество? Ведь это же ты. Но он поспешил. Он идет к судьям, к юристам, заплатил одному, заплатил другому, дал 1 миллион, 2. Подал иск на лишение прав. На кого? На отца. И тут отец оказывается сам по себе, то есть в подвешенном состоянии. И после всех тех богатств, которыми он обладал, затем происходит одна удивительная вещь. Один из его клиентов возвращает ему долг. 11 миллионов фунтов. Хвала Аллаху, проживу этими деньгами, потому что у него не такие ненасытные глаза, как у его жены. Он не пил, не обедал в дорогих ресторанах. И 11 миллионов, я не думаю, что это уж такая уж большая сумма после того, что у меня было. Но я положу эти деньги на счет своего брата.
اللي هو Он عم же дядя الولد، моего сына. بحيث ما Чтобы на يبقاش мое أي имя حساب не числилось باسمه في أي ничего ни بنك. в каких банках. الولد Сын, عارف узнав, что его أن отец положил والده эти деньги на وضع счет своего الفكة дяди, دي، الفكة اللي هي берет оружие, السنتات идет к يعني своему дяде и والكلام، говорит: وضع «Ты мне الفكة دي сейчас في же حساب отдашь эти عمي. деньги». قام واخد То есть المسدس ему ورايح еще لعمه. недостаточно. Он и قال له так ال уже 11 получил все, مليون и он عايزهم хочет забрать دلوقتي. даже это. يعني Ко مش мне приходили и مكفيه спрашивали كل совета اللي насчет انت дяди. خدته. فكانوا جايين Оставить بقى эти деньги يستفتوني ему في مسألة الايه؟ или нет. العم Когда я أيعطيه узнал أم все لا؟ это, я был просто والكلام ده. поражен. أنا سمعت القصة وأنا مذهول. أيوة Да, الابن يعمل كده. Да, сын الابن способен на يعمل في أبيه такое. كده، لكن Сын الأب لا. поступает с отцом так, عشان а كده отец нет. كان نوعا من Итак, возвращаясь к البر этому хадису, я скажу, لا что يكاد это يفعله أحد من بني явилось آدم. формой любви, عشان كده доброты, حرك الحجر. которую далеко не каждый из تحرك сыновей الحجر. Адама может исполнить. هل لما И поэтому الصخرة камень انطبقت، немного сдвинулся. И هل когда камень закрыл выход, هذا этот парень الولد стал قاعد думать, يفتش он ونوى начал نية искать والكلام ده، какой-нибудь ولا поступок. قالها بطريقة Он сказал عفوية؟ инстинктивно, قالها выбрал بطريقة одно عفوية. хорошее дело, اختار за من которым следовало أعماله عملا намерение, خلفه نية что я когда-то сделал то-то и то-то. أنني عملت كذا وكذا وكذا وكذا. خلاص. И هذا все эти حرك слова الحجر. сдвинули камень. الثاني Второй بقى из них عمل сделал то, حاجة لا что едва يكاد кто-либо يفعله إلا сможет сделать, مجاهد. если, конечно, он не муджахид. قال Он اللهم сказал: إن «О كان Аллах, لي ابنة у меня была عم». двоюродная كل ده يا сестра. إخوانا تحقيق И в этом для нас, معنى дорогие братья, العبودية. огромный пример проявления поклонения, عبودية доброты البر. по отношению к родителям. بر Потому что الوالدين. сегодня мы страдаем عشان болезнью, إحنا такой بنعاني болезнью, من как العقوق. ослушание родителей. أولاد Дети не знают لا يعرفون достоинства فضل своих آبائهم. родителей. А والأيام ведь дни دول идут, حي... и Аллах ربنا даст ему حيرزقه сына еще بولد хуже, чем он حي... сам مش был по هيعمل فيه отношению كما к своему هو فعل отцу. في أبيه أطم من هذا. عشان كده بقول Дети, للأبناء пока их родители живы, اللي لسه должны целовать والده их ноги. عايش وأمه ما زالت حية Иди и целуй их ноги, يقبل قدميهما и قدميهما. получи довольство. روح بوس رجله واطلب رضاه. الثاني قال Второй же сказал: اللهم إن كنت «О Аллах, تعلم أنه ты كان знаешь, у لي меня была ابن عم двоюродная сестра, и وكنت я любил ее самой أحبها сильной любовью, كأشد которой ما только يحب мужчина может الرجال любить النساء. женщину. Он был عاشت сильно влюблен в нее, и أصابتها однажды السنة ее постигла فجاء беда, то есть احتاجت голод, إلى مال جاءتني и она تطلب нуждалась в مالا деньгах. راودتها Когда عن она نفسها. пришла ко мне, чтобы попросить денег, نعيم то я предложил ей دي بنت عمك совершить со мной يعني прелюбодеяние. لحمك يعني Как же можно было это сделать? كيف تراودها Ведь عن это твоя نفسها двоюродная وهي ابنة сестра. عمك Как ты смеешь وهي соблазнять لحمك. ее? المفروض انت Ведь она твоя انت двоюродная بتقاتل عن сестра. عرضها. Наоборот, ты должен فأبت. защищать ее честь. И она отказала ему. قال Он сказал ثم затем, جاءتني она пришла تطلب попросить مال. денег ثم еще دي раз. تفيد Затем الترتيب لا تفيد означает, что по الترتيب истечению إنها какого-то تفيد времени, التراخي. то كلمة есть она ثم دي ходила к كأنها другим ذهبت людям, إلى но не нашла у أناس них денег, آخرين تطلب и مالا вернулась к فلم своему تجد двоюродному عندهم. брату. فرجعت еще раз إلى ابن попросить у него о عمها помощи. مرة أخرى تطلب مالا. قال И он сказал: я فراودتها снова عن предложил ей نفسها иметь со мной فرضيت. половую связь. وأعطيتها И она 60 согласилась. دينارا. Я дал ей أعطيتها 60 60 динаров. دينارا. قال И فلما когда уже قعدت подошел к منها ней مقعد для الرجل того, من чтобы удовлетворить امرأته свое желание, قالت يا عبد она الله сказала мне: اتق الله «О раб ولا تقطع Аллаха, الخاتم إلا بحقه». бойся же Господа своего, лишить меня девственности, кроме как дозволенным путем». В другой же версии этого хадиса, который передают Умар ибн Башир и Али ибн Аби Талибам, да будет доволен ими обоими Аллах, он сказал: «Я отдалился от нее тогда, когда она была самым любимым для меня человеком, и оставил ей деньги». Также передается в другом предании, что он сказал: «Когда я приблизился к ней, она тряслась. Я сказал: кто с тобой?» Она сказала: «Воистину, я боюсь Аллаха». И он сказал: «Я должен больше тебя бояться, потому что ты боялась его, будучи нуждающейся, а я же не побоялся Аллаха, будучи состоятельным. И я отдалился от нее тогда, когда она была самым любимым для меня человеком. О Аллах, если я сделал это только из стремления к Твоему довольству, то освободи нас из этого положения, в котором мы оказались». Камень
еще немного отодвинулся. Но все же этого было недостаточно. И этот человек, он муджахид. Почему? Потому что самым большим испытанием на пути мужчины в этой жизни является женщина. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, это не мои слова, это слова пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Как передается в хадисе Усама ибн Зейда, да будет доволен им Аллах, он сказал, я не оставил после себя худшим испытанием для мужчин ничего, кроме женщины. Кто-то может подумать о себе, что он такой герой, что его жена работает среди мужчин на фирме, и говорит, я устроил свою жену на работу, где полно мужчин, и что она у него такая благочестивая принцесса, что она не может согрешить. У меня столько историй, и если я сейчас начну их рассказывать, вы просто поразитесь. Самое великое испытание — это что? Это женщина на пути мужчины. Поэтому вам необходимо уберечь себя от 100 ударов плетью. Не один, не два, не три, не 4, а от 100 ударов плетью. И мы только что услышали историю про аскета, который поклонялся Аллаху 70 лет, и все это было смыто 7 ночами прелюбодеяния. И никто из нас не застрахован от такого. Третий из них сказал, «О Аллах, ты знаешь, у меня были наемные рабочие, которые работали за определенную плату, с утра и до вечера. И однажды ко мне пришел один из них, чтобы получить свою плату. И он выполнил работу, которую делают 2 человека. В силу своей активности и энтузиазма он сделал двойную работу. И когда каждому из них я раздал то, на чем мы договаривались, то есть на чашу риса, кукурузы и так далее, он возмутился и сказал, «Я выполнил двойную работу. Ты же даешь мне плату одного человека». На что я ответил ему, «Я дал тебе лишь то, на чем мы договорились. И если ты выполнил работу 2, 3 или 4, то это твоя проблема». Он обиделся, оставил чашу риса и ушел. Когда этот рабочий начал перелистывать свой дневник, чтобы узнать, кому он должен или кто ему задолжал, он обнаружил, что ему должны чашу риса. И говорит, «Я пойду и получу свои деньги». И отправился к хозяину, у которого он когда-то работал, и сказал ему, «О раб Аллаха, бойся Господа своего, и не отрицай мое право. Ты должен мне чашу риса или кукурузы. Так дай же мне ее». Он сказал, «Пойдем, поднимись со мной наверх этого дома». Когда же он поднялся наверх, он увидел целое стадо коров, овец, верблюдов и так далее. Он сказал ему, «Что ты видишь?» Он ответил, «Я вижу коров, овец, верблюдов». И он ему говорит, «Это все принадлежит тебе. Это плата за твою работу». На что этот человек сказал ему, «О раб Аллаха, бойся своего Господа и не издевайся надо мной. Не шути со мной. Я только хочу получить чашу риса, и мне не нужно от тебя ни коров, ни овец. Побойся Аллаха и не издевайся надо мной». Но все же он настоял. Это так и есть, как я тебе говорю. Почему же это так? Потому что он вложил эти деньги, которые он должен был этому человеку. Со временем эти деньги превратились в коров, овец, верблюдов. Когда он узнал о том, что все это принадлежит ему, он забрал все это и ушел. «О, брат, ну оставь хотя бы половину ему, ведь он работал, разводил их. Оставь хотя бы немного». Но нет, он не оставил ему даже одного барана. Господь, Всемогущий Он и Великий, говорит о человеке так. Воистину, он крепко любит богатство. Все мы любим деньги. Кто-то может сказать, знаешь, брат, я не люблю денег. Нет, все мы любим деньги. Суфьян ас-Саури был очень набожным и богобоязненным человеком. Однажды его увидели на рынке, и у него было всего лишь несколько динаров. Ему сказали, «О, Абу Абдулла, неужели у тебя ничего нет, кроме этого? Ведь ты такой набожный и богобоязненный человек. У тебя должны быть деньги, так же, как и у нас, чтобы ты мог спокойно ходить на рынок и покупать себе все, что хочешь». На что он ответил, «Замолчи, потому что если бы мы гнались за богатством, если бы мы были падкими на деньги, то правители использовали бы нас так, как они используют салфетки. Салфетка, после того, как ты вытираешься ею, что ты с ней делаешь? Ставишь ее на полку или выкидываешь в мусорную корзину? Конечно же, выкидываешь в мусор. Если бы не богатство, которым Аллах сохранил нашу честь, то правители использовали бы нас. Все мы любим деньги. Каждый из нас любит деньги. Как же этот человек овладел этой корыстью? Любовь к деньгам. И он отдал ему все свои деньги.
но тот ничего не взял. И этот раб, у него осуществилось поклонение альтруизма, тогда как у другого раба осуществилось поклонение воздержания. И из этой категории людей, вот лично мне так кажется, никто не стремился искать доброе дело. К примеру говоря, я сделал что-то и буду продолжать делать доброе дело. Поясню, он сказал так, потому что это было заложено у него внутри, его врожденное качество. Весь этот разговор я свожу к словам: не пренебрегай из добра ничем. Какая-то заноза может оказаться причиной твоего спасения, потому что все мы грешны. Говори все, что полезно. Совершай любое доброе дело, даже если оно тебе кажется маленьким. Порицай запретное, даже если это запретное тоже мало. Не оставляй ничего даже в мелочах. И придерживайся законов Аллаха, и не переступай его границы. Таким образом, мы осуществили степень покаяния. Покаяние, как я уже сказал, нуждается в делах, в непрерывных делах, будь это большое или маленькое. И ведь ты не знаешь, примет ли Аллах твое дело или нет. И никогда не смотри на доброе дело, которое ты совершаешь. Есть известный хадис, только он слабый. И я расскажу его вам не как хадис. И им я хочу закончить сегодняшнее выступление. Я приведу его как историю, приближенную к хадису. Его передал Аль-Хаким и другие передатчики. То однажды на земле жил мужчина, который поклонялся Аллаху 600 лет. И Аллах взрастил из камня гранатовое дерево. Дерево вышло из камня и сделал для него из соленой воды воду пресную. И он питался плодами гранатового дерева, пил пресную воду и молился и просил Аллаха забрать его душу, будучи в земном поклоне. И его мечта осуществилась. Всевышний забрал его душу в то время, когда он находился в земном поклоне. Аллах Всемогущий и Великий сказал: «Введите в рай моего раба по моей милости». И он говорит: «Нет, благодаря моим делам». Аллах снова говорит: «Введите в рай моего раба по моей милости». На что он снова просит его: «Нет, благодаря моим делам». Хорошо. Ты хочешь войти в рай благодаря своим делам? То есть ты хочешь взвесить на весах мою милость по отношению к тебе, а на другую чашу твое поклонение. И начали с милости зрения. Положили его на одну чашу, на другую же чашу положили поклонение 600 лет. И весы даже не пошевелились. Они даже не пошатнулись. Поклонение 600 лет было смыто одной лишь милостью зрения. И его поволокли в огонь, потому что он сам этого просил. И он начал говорить: «О мой Господь, по Твоей милости, не благодаря моим делам». Всевышний сказал: «Верните его». Он сказал ему: «О мой раб, то, что ты был создан из ничего, это по моей милости или благодаря Твоим деяниям? По Твоей милости, о мой Господь. То, что для тебя было выведено гранатовое дерево из камня, это моя милость или благодаря Твоим деяниям? Только Твоя милость, о мой Господь. То, что соленая вода была для тебя пресной, это по моей милости или благодаря Твоим деяниям? Он отвечает: по Твоей милости, о мой Господь. А сила поклоняться мне 600 лет, это моя милость или благодаря Твоим деяниям? Он отвечает: по Твоей милости, о мой Господь. Так войди же в рай по моей милости, ведь ты был прекрасным рабом. И никто не должен гордиться своими деяниями. Как я уже раньше сказал, возможно, повиновение рождает в человеке гордость и величие. Вот вам пример гордости и величия, которые появились в результате повиновения, и разговор о степени покаяния, и разговор о пренебрежении делом, будь оно плохое или доброе, это разговор очень длинный. И поистине я хотел напомнить,
в первую очередь самому себе, а затем своим братьям. Я прошу Аллаха Благословенного Велик, чтобы Он дал пользу мне и вам от того, чему мы научились сегодня, и дал нам знания в том, что мы еще не знаем. И пусть Аллах сделает мои слова провизией на прекрасном пути к Нему и укреплением наших ног на Нем. Воистину Ему подвластно все, и достаточно Его нам. Он наш покровитель. Да благословит Аллах нашего пророка Мухаммада и приветствует. И вся хвала принадлежит Аллаху.